Початок липня 2014 року сім'я Вайнагі запам'ятає назавжди. Саме тоді снаряд влучив у їх рідну оселю. Будинок, в якому родина з чотирма дітьми прожила 12 років, розбомбили. Ми розжили в домі на Артема, його розбомбили, він згорів. Там все, там душа, там душа вложена, любов вложена в дом. Ну а як? Як вам жилось, дівчинки, в домі? Добре. Така ж доля спіткала 5 липня і родину гончарових. Маленького Марка та старшого сина Ігоря батьки вивезли з міста. З острахом всі дні у виїзді чекали змін на краще і з жахом дізналися про долю будинка. Як пережити зиму без даху над головою? Люди навіть не знали. Дату помніть 5 юля, останній день. Які розрушення в ітоді пряме попадання снаряду в кухню. Не подлежит уже ни не ни... в основном. Там постройки хоз постройки целые, только стекла и двери там вырвала, а дом полностью. у скрутній ситуації руку допомоги двом родинам простягнув Валентин Рибачук. Тиждень тому родина Рибачуків вже робила аналогічний презент своїм землякам у Миколаївці. Надихнувшись тоді прикладом мами, Валентин Леонідович вирішив подарувати і ще двом родинам нові квартири. Не Знаю, встановились у мами, Там квартира однокомнатна, брат ще мама, і нас на полу там спали на матрасах. Нові квадратні метри чекатимуть сім'ї у житловобудівельному кооперативі по вулиці Коніва. 3. А поруч стадіон, крамниця, будинок культури до першої, восьмої чи четвертої школи рукою подати ще рік тому. Кооператив викупив недобудову у словолії та заходився до будівництва. В планах було здати об'єкт цього літа, але ситуація з воєнними діями порушила строки. Ті сім'ї при доставив нам городської Савіанатолічка ті сім'ї, які сьогодні на сьогоднішній момент нуждаються більше всього в помощі. Я думаю, що це не останнє і. Юрий Васильевич сейчас готовит еще несколько квартир. И мы сегодня просто, почему это получается, что по улице Конева 3 мы сегодня совместно там сейчас достраивается дом и планируется в октябре месяце сдаваться в эксплуатацию. И оказывается действие, чтобы они быстрее это достроили. И с учетом того, что я здесь нахожусь, и, Павел Анатольевич, у меня конечно просьба к рессу, и просьба к ГОРГАЗу, чтобы подвести туда наружные сети. Потому что в этом ну, как бы станет очень такая большая, может быть, большая задержка. Потому что начинается отопительный сезон, работы были приостановлены на время тех событий, которые здесь были, в в городе Славянске. Но ну, а сейчас они уже возобновлены. Поэтому я приглашаю сюда, если можно, война Наталью Анатольевну, у которой четверо детей, Дом полностью разрушен. Детки здесь, берите деток сюда тоже. Старшие находятся в техниками, их не отпустили. А вот две близняшки таких красивых сюда подходят сейчас. Здесь находится справка. Договор ваш, находится справка о том, что вы полностью оплатили уже свой, несли полностью стопроцентный снос в эту квартиру. Вас Гончарова Ирина Михайловна. Мы тоже вас поздравляем. Я вручаю Тим до финала уже близко. Уси умовы в середине объекта участным стандартам будівництва. Если в общем взять готовность дома 85%, внутри идут отделочные работы, штукатурка стен, электрическая проводка, окна пластиковые, три стекла. В каждой квартире будет индивидуальное отопление. Основная проблема сейчас в подводе главного кабеля электрического. Эти работы выполняются. Есть такая фирма ДТЭК. В общем, дело за ними, і газове хозяйство славянське буде выполнять індивідуальне отопление в кожній квартирі. Входи не чекатимуть родини скоріш за все у жовтні листопаді. Отже, до морозів щасливі власники квартир будуть із ключами. А поки вони не ймуть віри такі вдачі. Це неожиданно для нас, поэтому ще взагалі даже не думали над этим. Ради такої ініціативи. <говорот> э, да, рады. Э, ну, как-то еще не осознали. Мы ну, еще да. не верится. Да, мы еще не верим. Я очень благодарна, конечно, Валентину Леонидовичу. Я не ожидала. Да, это в первом подъезде. Одна квартира на третьем этаже, одна на втором. Трехкомнатная и двухкомнатная. Те, которые сегодня Валентин Леонидович подарил нуждающимся. То за часть денег этих людей уже полностью 100% внесена на счета, и эта квартира уже этих людей. Да, 100% ПВО взнос сделан, и у них есть все документы на эту квартиру. То есть они по окончании строительства уже получат получат ключи. Подяку за такую допомогу Валентину Робачуку высловила и міське керевництво в особе Павла Придворова. Ну, огромное спасибо Ильич, за оказанную помощь городу, жителям города. Я, когда первый раз с вами встречался, когда вы привезли лекарства в детскую больницу, я тогда сказал, так но ну, я надеюсь, что это не последнее. Что вы сделаете для этого города? Валентин <связи> Ильич, Валентин Ильич, это не последнее, что вы сделаете для нашего города. И вот видите, прошло совсем немного, прошла неделя, и Валентин Ильич действительно продолжает э, свою деятельность и оказывается действием. Спасибо. Я хотел бы также так сказать, что э, есть предприниматели, к которым я обратился и на сегодняшний день они э, также оказываются действия. Это халявка Марина, которая на сегодняшний день выделила, выделила 5000 э, гривен. Э, и мы их перераспределяем на сегодняшний день, решаем вопрос, где закрыть какую из позиций по восстановлению. Это также Флерко Максим Николаевич, который э, на сегодняшний день взял детскую школу. Э, но детскую мужикальную школу для восстановления окон полностью закрывает эту позицию. То есть люди, несмотря на свои проблемы, тоже оказывают содействие. Поэтому спасибо. Я при... спасибо им и я призываю всех оказывать содействие, если есть какая то малейшая возможность. Я еще хотел бы сказать, что Юрий Васильевич, он вообще скромный, но мы сегодня с ним разговаривали, он говорит, Валентин Леонидович, с учетом того, что вы подарили сегодня квартиры, мы говорим, тоже от кооператива лично э, готовим квартиру на то, чтобы, ну, сейчас ее готовят, э, ищут семью, которая там больше ну, пострадала, ну, обследуют дома и тоже хотят подарить квартиру, я даю ему слово, пусть он сам скажет. Ну, очень здорово, что есть славянские неравнодушные в чужой виде люди. Валентин Ильич, он э, зачинатель многих добрых дел был в городе Славянского, если знаете об этом. Ну, и надеюсь, что его инициатива будет поддерживать.